Всем привет! Мы дуэт анекдотов. Я Алена. Я Вика. Каждую неделю мы будем выкладывать свои новые видео с самыми свежими анекдотами. То есть смешными. Алло! Это общество защиты животных? В моем дворе на дереве сидит почтальон и разными нехорошими словами обзывает мою собаку. И медведи вернулись в избушку. «Кто трогал мою тарелку и съел мою кашу?» Зарычал папа-медведь. «Кто трогал мою блюдечко и съел мою кашку?» Пропищал медвежонок. «Успокойтесь, сказала мама-медведица, Никакой каши не было, я ее сегодня не варила». Один человек простудился и решил лечиться своим внушением. Он встал перед зеркалом и начал повторять Я не чихну, я не чихну, я не чихну. А, -а, а пчи это не я, это не я, это не я. Мама, а почему у папы на голове так мало волос? Потому что наш папа много думает Тогда почему у тебя такие пышные волосы? Бабушка спрашивает у своей внучки, а ты знаешь, почему кошки видят в темноте? Знаю, бабуля, потому что они до выключателя не могут достать. Мальчик, в чем дело, спрашивает Кассир в кинотеатре. Ты уже десятый раз покупаешь билеты на этот фильм. Но я же не виноват, что какая-то странная тетенька рвет их на входе. Спасибо за просмотр. С вами был дуэт анекдотов Вика и Алена. Пока! Спасибо за просмотр. С вами была Вика Алена. И это дуэт э, анекдотов. Э, анекдотов. А, ну, животных. <свят> <Меня же мало. свят> <тебя же> <свят> Один человек простудился и решил лечиться сам со мной. В решении. Он встал перед зеркалом и начал повторять. А, почему? Не... почему у папы на голове так мало волос? <свят> Бабушка спрашивает у ну, своей внучки, блин. Блей, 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 блей.